Добрый вечер, дорогие друзья. В эфире телеканала Якутия-24. Старая добрая программа. Один из нас, который с огромным удовольствием уже в течение огромного количества лет веду я, журналист Дмитрий Аргунов. И я хочу напомнить в начале изначальную концепцию нашей программы. Один из нас, то есть любой из вас, в принципе, может быть интересен всем, без исключения якутянам. За счет чего мы добиваемся этого? Мы ищем интересных людей, носителей интересной идеи. И один из них, это сегодняшний наш гость, руководитель общественной организации, да, получается? Да, общественное движение. Общественное движение «На вахту РФ». Не секрет, что у нас о том, что местное население должно быть вовлечено в промышленное производство и так далее, там чуть ли не из каждого утюга звучит. Да? У нас в течение 20 минимум лет я являюсь носителем этой самой политики. Я являюсь носителем этой самой политики в плане того, что не все должны таскать портфельчики, носить костюмы. Кто-то должен руками работать и на бульдозере, скажем так, зарабатывать неплохие, к слову, деньги. Да? Да. Да. И философия ребят, которые представляет Петр Чехардун, она более чем ложится вот под эту вот философию того, что народ не должен упускать момент. Вот смотрите, идет... У нас была, скажем так, централизация сельского хозяйства, было определенное перекрупнение колхозов и так далее. Да? Из Тайлыков переезжали в деревни. Это был определенный исторический этап. И у нас сегодняшний исторический этап – это индустриализация. Это массовый переход местного населения, носителей якутского языка, якутской культуры в промышленные предприятия. Согласен. В чем вот историчность этого момента? Давай начнем с этого. Хорошо, давайте вот начнем немножко издалека. Да. Я люблю историю и, соответственно, люблю изучать. И когда смотрим на этапы развития якутян, то мы такие, развивались скачкообразно. Да? Соответственно, приходили плохие времена, народ принимал решения и переходил, да, то есть из южных, теплых мест на север, это первое, потом здесь закоренялись, обустраивались, и потом уже начинали уже двигаться в сторону ремесленничества, да, то есть все поголовно уже могли не заниматься, допустим, скотоводством. Кто-то был кузнецом, кто-то кожу выделывал, кожу выделывал, кто-то горшки обжигал, скажем так. И в этот момент приходит второй этап, когда приходят казаки, да, и, соответственно, и тут уже идет этап огромного рывка на такое технологическое развитие, скажем так. Конечно, в то время тоже были противники, да, когда наши прадеды выходили на поле, стояли перед, скажем так, трактором, да, сказали, вот портит земля нашу, да, трактор и так далее. Но при этом развитие шло, и все становилось на свои места, и потом население воспринимало это уже как само собой разумеющееся, и так должно быть, да. И сейчас вот мы стоим вот на таком этапе, да, когда нам нужно решать, либо мы остаемся сельскохозяйственным, глубоко дотационным регионом, да, населением, который постоянно просит что-то, да, либо мы, как Татарстан, как Казахстан, переходим на высокодоходный вектор развития. Промышленное развитие в любом случае будет. Вот это нужно понять, да? С нами или без нас оно будет. Мы слишком мелкие по сравнению в масштабах вот этого явления, да? Ну, я бы не сказал мелкие, да. Я бы сказал, что вот население сейчас, которое задействовано в низкодоходных отраслях, да, которое ведет даже некоторые асоциальный образ жизни какой-нибудь, да, их можно вовремя профориентировать, вовремя идеологически прорабатывать и переводить их на белую энергию, скажем так, да? То есть наша миссия в том, чтобы максимальное количество якутян имело доход, жило в достатке. Максимальное количество якутян заводили семьи, рожали детей, занимались спортом. Вот это наша миссия. Ну, согласен абсолютно, потому что давай сравним зарплаты в отрасли сельского хозяйства, да, и в тех же Алмазах Анабара, где очень много
якутян и вовлечены, и, надеюсь, будут вовлечены, да, тем же вахтовым периодом. Зарплаты в той же алмазной отрасли, да, не сопоставить с сельским хозяйством. Они в разы выше, да? В разы выше, и ну, тот же грохотовщик в алмазной компании «Алроса» и так далее, грохотовщик, ну, само даже название такое, да? Получал, чем традиционные отрасли, вот, чем и наши предки, и мы сами, наши родители занимались до недавних времен. Согласен с этим? Да, абсолютно. То есть мы должны сделать так, чтобы для большей части сельского населения вот эти современная цивилизация, она стала, ну, уже как бы само собой разумеющимся, как и в свое время, как ты привел пример, перед пашенными вставали, да, не порти плугами нашу землю. Согласен. Но смотрим, у нас стереотип все-таки был такой, что наших все равно не возьму. Ну, согласись, что в какой-то мере оно все равно было. Да, то, что местных, скажем так, ну, говорили, ну, у них квалификации не хватает или что-то типа такого. Давайте начнем так. Да? Компании делятся на два типа. Первое – это те компании, которые говорят, окей, мы готовы работать, да, потому что мы работаем, копаем землю в регионе, готовы трудоустраивать и повышать компетенции местного населения, потому что это, выгодно для самих компаний, да, очень хорошо проходить публичные слушания, да, лицензионные участки потом осваивать, он потом дает мультипликативный эффект, да, как внутри самих компаний, так и в районе, где они пользуются. Соответственно, и второй тип компаний – это компании, которые говорят… Мы приехали только добывать? Да, добывать. Вот вам… Там трудовой кодекс, да, все граждане России равны, и, соответственно, мы видим, что компетенции ваших ребят там недостаточно, скажем, да, у нас там узкие, там высокие специалисты. На самом деле не так. Да? Только 20% специалистов в промышленных компаниях – это узкопрофильные специалисты. 80% вот эти стропольщики, водители, сварщики, горнорабочие подземные, трактористы, белозисты, водители – это мы прекрасно умеем. Это мы прекрасно умеем. Поэтому мы работаем с теми, кто вот в нас заинтересован, как, допустим, наш флагман «Алроса». Да? Это вообще кузница наших кадров по республике. И мы хотим, чтобы вот такие компании, да, множились. Более 600 компаний сейчас зарегистрировано, добывающих компаний в Якутии. То есть всем, например, конечно же, выстраиваться в очередь там, в «Алросу», в «Алмаз-Анбар», там, «Артик Капитал». Всех не трудоустроить, конечно, да, всех желающих. Поэтому мы переводим опыт «Алроса», «Алмаз-Анбара» на другие промышленные компании и говорим, вот так можно и нужно работать. Ну, согласен с этим, да, потому что, ну, ведь «Алроса» — это наше все. Я делал очень много материалов, разговаривал с руководством региона, с обычными людьми и так далее. И до многих же просто не доходит, что «Алроса» — это не пришлая компания, которая базируется где-то там в Сургуте, к примеру, да, приехала здесь только месторождение осваивает. Она наша исконная, то есть в учредителях республика состоит, да. Это, в принципе, как бы наша общая собственность, которую, в принципе, мы абсолютное право имеем и трудоустраиваться, и делать трудовую карьеру. То есть она стоит, алмазная отрасль, компания алмазной отрасли, в том числе и дочерки «Алроса», они стоят особняком вот, среди добывающих компаний. Вот с этим, вот эту поправочку я бы хотел немножко ввести такое. Ну, я не то что надеюсь, а я думаю, что после СВО все-таки поток пришлых, он уменьшился не только в алмазной отрасли, но и в других. Давайте так, украинцев, ДНР и ЛНР, да, значит, и, соответственно, когда возникла такая серьезная ситуация, спецоперация, ребята из ДНР и ЛНР поехали защищать свою родину, да, свою малую родину, и это справедливо, и так должно быть. И сейчас существует определенный отток, да, трудовых ресурсов, которые сейчас задействованы в промышленной отрасли. И вот это сейчас показывает нам что? Да? То, что те ребята, которые сейчас вернулись в ДНР и ЛНР, они там останутся, развивать свой регион. Как это было с Крымом,
когда ну, вот, инфраструктурное развитие было, да, там же все будет поднимать заново, да, и в том числе угольную отрасль, и в том числе и производство. Что касается вот этого места, которое, ну, вакуума, которого сейчас образовалось, сейчас у якутян единственная уникальная историческая возможность возникает для того, чтобы заполнить эту нишу. И если мы этим не воспользуемся... Опять же, историчность момента. Да? Да. Просто потом не надо кричать, что вот наших не берут, да. Надо трезво оценить ситуацию, да, оценить ситуацию, где мы должны доработать, где, в чем нам недостаточно там, компетенций, квалификаций, поднять себя и просто начать учиться, да, значит, проходить там, проверки, документальные проверки и просто заходить один за другим. Наш план какой? Наши первые вот эшелоны, те, кто в прошлом году были трудоустроены, они вгрызались в компании, показывали свою состоятельность, развивались. И они сейчас ломают тот стереотип, что наши не умеют работать. Да? Для того, чтобы потом, уходя дальше по карьере, образовать вот эти места, заходили другие наши земляки. Вот так должно быть. И если мы этим не воспользуемся, потом уже мы ну, реально, да, я считаю, что мы не сможем вскочить в локомотив промышленного развития, и нам остается просто ну, судьба ну, вот, сельскохозяйственного региона. При этом вот не надо быть экономистом, чтобы не понимать, что там, ценообразование там, литра молока или там, килограмма мяса, оно у нас гораздо дороже, и она не конкурентна, конечно же, другим регионам. Да, поэтому нужно искать вот такие другие высокодоходные отрасли и переводить население на это. Я вот в прошлом году был на съезде коренных малочисленных народов России. И с ужасом понял, что многие достигли точки невозврата. Языка нет, культура потеряна, ну вот, самосознание там, национальное ну, очень глубоко. Это, конечно, очень печально. Да? И поэтому сейчас вот, у нас просто два... Вот мы стоим сейчас на перекрестке да, историческом. Мы должны понимать, либо мы идем и развиваемся дальше, переходим, получаем вот, уникальные специальности, там, в том числе и горнотехнические, пользуемся перспективами нашего региона, да, и уходим туда. Согласен. Ну, у нас еще есть один очень социальный аспект. Да? Вот сейчас много молодых, в том числе ребят, они проходят в качестве добровольцев, в качестве там, через мобилизацию, через решение вот, задач СВО. Да. Возвращаются, и у нас государство ставит задачу поддержать по трудоустройству, по этому и так далее. Наверное, ваше движение все-таки координирует усилия в части того, чтобы поддержать вот этих ребят, обеспечить их рабочими местами. Вот какая-то доля, наверное, усилий все равно в этом направлении идет. Да, значит, смотрите, мы вот как раз-таки сейчас находимся, вот, оказывается, на том самом горле, да, где мы видим потребности компаний, где есть хорошие зарплаты. И с другой стороны, наш сегмент – это молодые ребята, умеющие работать руками, да, физически развитые. И вот этот сегмент, он как раз-таки часть сейчас защищает нашу родину на специальной военной операции. Когда основная масса уже начнет приезжать обратно, мы должны быть готовы к тому, чтобы максимальное количество ребят оперативно социализировалось обратно, максимальное количество ребят начинало получать высокодоходные там, зарплаты, да, на высокие зарплаты, и максимальное количество ребят ну, не уходило да, значит, там, в алкоголизацию. Конечно, стрессовая ситуация там есть, и поэтому вот, нам надо вот, превентивно над этим работать. Сейчас предварительно мы проговариваем, готовимся с компаниями. Однозначно это группа компаний «Алроса», да, это однозначно там, наш партнер «Колмар», да, значит, это группа компаний ну, «Полиметалл» тот же.
Но вот с ними очень приятно и хорошо работать. То есть вот тут два типа компаний, которые ты вначале упоминал, к ним вот упомянутые относятся. То есть «Алроса» — это наше все, это наше республиканское достояние, да? Это «Колмар», который, ну, очень интегрированно, скажем так, ведет Очень быстро, да. деятельность в нашей республике, и «Полиметалл», который, ну, в Академиях тоже осваивается. Вот это, они относятся к первому типу компаний. Они являются образцом. Да, то есть есть ну, два типа, из них там часть заинтересована, надо смотреть вещи в глаза, да, реалиям в глаза. И есть компании, которые говорят, ну что будет, то будет. Да? А вот среди тех, кто заинтересован, вот образец — это вот великая тройка, скажем так. Да? Но мы должны и обязаны работать так, чтобы мы достигли критической массы. Помните, вот когда ипотека только приходила, я сам лично, например, со своей родной сестре говорил: ты что, в кабалу на 20 лет и будешь платить ежемесячно 7 тысяч рублей зарплата. 7 тысяч рублей. Для меня тогда казалось очень большие деньги. И я так даже немножко покрутил пальцем у виска. А потом все прошло, и там инфляция свое дело делали, и там она трехкомнатную, по-моему, за 3 миллиона, что ли, купила. Ну. А сейчас мы достигли критической массы, когда там с далекого Оленька спокойно просто между обедом и ужином, условно говоря, приобретают ипотеку в Калининграде. Да? Потому что достигли критической массы. И мы сейчас шаг за шагом должны доказывать промышленным компаниям, да, и себе, что наши ребята умеют хорошо, качественно работать. Утка пролетит, не уходят, да, там на охоту или там на сенокос. И доказывая это, дойти до критической массы. Если мы дойдем до критической массы, все, наша миссия завершена. Мы сделали это. Петр, наверное, все-таки с алмазной отраслью немножко легче, потому что, еще раз, я третий раз подчеркиваю, это с участием республики все-таки. Когда есть понимание компаний, да, руководства компаний, профильных сотрудников, реалии и менталитета Якутии, все становится гораздо легче и понятнее работать. Да. Если есть разрыв в понимании, да, там, конечно, надо постепенно заходить и увеличивать. Свою. Согласись, что вообще в трудоустройство в любой компании, современной компании, да, придешь, допустим, Алмаза Анабара или там, в Полиметалл, или там есть определенная процедура, скажем так, кадровых вот этих процедур, которые многие просто не выдерживают. Вот люди привыкли обратиться, скажем так, по дружбе, по знакомству, там, руководителя малого какого-нибудь предприятия, друг или, прими на работу, грубо говоря. Да? Ну, упрощенная, скажем, процедура. А тут по-настоящему приходится. То есть собирать бумаги, справки, доказывать свои компетенции. Да? Многие, может, не выдерживают просто этого и как бы на полпути заворачивают обратно. Значит, по истечению 2 лет, 1,5 лет активной нашей деятельности, я, к сожалению, отмечаю, что это наша беда. Да? Наша беда, якутян, то, что мы умеем работать, но мы красиво его не умеем показывать, как мы это делаем. Да? Мы не умеем упаковывать себя, да? Мы не умеем документально хорошо себя представлять. Мы не умеем готовиться к переходу на этап своей деятельности. Мы очень волнуемся, когда проходим собеседование с профильными сотрудниками. Языковой барьер тоже есть. Да? И немаловажно, кстати. Конечно, поэтому когда мы запускали наш проект, мы этот SWOT-анализ все сделали. И просто раз за разом принимали такие решения, которые убирают эти системные проблемы. То есть мы начинаем от документальной упаковки, вместе с кандидатом полностью красиво его резюме составляем, да? Потом пакет документов собираем, начинаем направление на промышленные компании, реклама нашего кандидата, скажем так. Да? Потом, если у человека нет соответствующего профильного образования, мы ему помогаем получить горнотехническое обучение бесплатно. Да?
Значит, всему этому нам помогает, конечно же, наш профильный куратор Госкомзанятости, да, Республики Саха-Якутия, наши профильные министерства, Минпромгеологии, там, Министерство молодежи, значит, руководство республики, само собой, да, всецело поддерживает изначально вот этот новый инструмент системного увеличения доли местных трудовых ресурсов в промышленной отрасли. И мы доводим, значит, каждого кандидата до логического завершения, до трудоустройства. Да? Помогаем ему проходить медосмотры, координируем его транспортировку. Потому что очень много вопросов возникает по пути следования от А до Б, до результата. Нам нужно вот это все просто вместе с ним полностью пройти. Если где-то вот там по аналогии других каких-то там сайтов там, работодателей, скажем, тогда там перекидывание голого резюме, ничего не получится. Мало что получится. Да? По статистике из 150 вот, там, резюме того же HeadHunter, да, до фактического трудоустройства доходит только 2 человека. Это в лучшем случае. Понимаете? По пути где-то что-то не добрали, опоздали на собеседование. Каким-то критериям не соответствует. Да. Угу. Ага. Реальная ситуация, да, разговариваю я с молодым относительно человеком, ну как, где работаю? Да, вот ездил на вахту, ну там работа, говорит, навалом, очень тяжело, там 4 утра вставать, там туда-сюда, живешь там без связи, без ничего, ну условия, сам понимаешь, да, вот вахтовым образом работать, ну не сахар. Ну, скажем так, достойно компенсируется, но просто тяжело. Многие просто не выдерживают этого, ну, скажем так, привыкли, что ли, к более комфортным условиям. Есть такое? Ну, смотрите, я вообще приверженец того, чтобы... Вот раньше, помнишь, в советское время все уходили в армию. Да. Да? 2 года отработали. Некоторые понимали, что это его, да, там военная часть. Некоторые понимали, что нет, это не мое. Ну, соответственно, вот эти 2 года, ну, например, технически одаренный сельский парень, выросший на тракторе, на мотоцикле, он в какой-то вот этап своей жизни должен себя проверить, да, в промышленности. Если это его, остаться. Если там зарплата там, 280 тысяч бульдозериста, буровика 320 тысяч, есть куда стремиться, правильно? Главы районов в 2 раза меньше получают зарплату. Поэтому мы за то, чтобы вот именно тот сегмент, который махнет на себя, да, когда жена его там начнет пилить, за то, что он 10 тысяч получает, да, потом, если у него снизится самооценка, начнет злоупотреблять алкоголем, по пьяни, там, не дай бог, что-нибудь натворит, попадет в тюрьму. Мы за то, чтобы вот эти ребята, наоборот, переходили на белую энергию, получали зарплату, становились на ноги, там 3-5 лет поработали, и я уверен, что условия труда не так уж там, не такие уж кошмарные, как в селе. Там, в селе тоже в 5 часов встают, там хотон, там, да, значит, лед дрова колоть, все делать, да. Сенокос каждое лето. Да. И вот смотрите, очень хороший, любопытный такой исторический, ну, такой историческое наблюдение, да. Вот якутяне, ну, якуты особенно, вот, как народ, мы очень предрасположены к тому, чтобы вести, наоборот, вот, промышленный вот, способ, ну, вот, работу в промышленной компании. Почему? Потому что у нас исторически в генах заложено. Каждый день без выходных мы ведем скот, да? Хотон, там на водопой отнесли, там сено принесли, летом сено косим, да, и каждый день цикл работ. Это очень Все, похоже. понял. Это не цикл офиса, когда с 9 до 6 или там с 9 до 7, и это то есть круглогодично, они родственны. Да, и работа в промышленной компании точно так же. Да, абсолютно так же. То есть ты там 8 встаешь, там. То есть филиалам, наоборот, будет легче, чем. Конечно. Будет легче. Однозначно. Оно так и есть. Да? Ну, селянам или у тех, у кого там, ну, в генах заложено там, операционно совершать одни и те же действия каждый день и получать при этом там, не 20, не 30, да, а там, 150, 180, 200.
Я за это. Просто завидные женихи будут, когда они будут возвращаться. Но Да. Вот смотрите, я завершу мысль. Да. Я за то, чтобы вот именно те ребята, которые 2-3 года себя как в армии почувствовали, если не получилось, то хотя бы немножко поднакопили. Да, чтобы встать на ноги, начать заниматься Свое дело, предпринимательством, заходить в ипотеки, там, обзавести семью, свадьбу тоже оплатить, да, не от родителей, а там, себе, ну, свою свадьбу, допустим. Соответственно, вот тогда уже возникает такой очень хороший мультипликативный эффект. Про мультипликативный эффект, значит, когда наши ребята начинают вот работать в промышленных компаниях, первое, что мы заметили, снижается отток населения от сел, между прочим. Да? Почему? Потому что в деревне жить легко, очень дешево, да? И там аренду большую, как в городе, не надо платить. И там парень уехал, там на вахте поработал, семья в селе, деньги там крутятся, начинают крутиться. И мы сейчас уже более там, 100 миллионов в виде зарплаты уже возвращаем не в другие регионы, там, другим вахтовикам в виде зарплат, да, а внутри Якутии. Это круто. Это только начало. А потом еще плюс налоги, НДФЛ, да, и это все уже там можно на эти деньги школу строить, больницы строить. Слушай, абсолютно совсем согласен, но еще вот я сижу такой весь старый скептик, и задача моя такая, чтобы ставить моих гостей, скажем так, неудобное положение. Да? Но я понимаю, Петр, что ты же очень любишь стрелять, ты большой любитель оружия, ты представить себе не можешь без охоты жизнь, без рыбалки, там, каких-то вещей. Да? Ты же отлично понимаешь тех ребят, которые, ну, вроде бы трудоустроились на промышленную компанию, но наступил сезон охоты, он сказал, а мать все, идет гулять, и идет на охотничье угодье. У нас вот такое вот болезненное вмешательство традиций, да, или там сенокос. У нас же говорят, вообще в строительстве, когда местная бригада нанимается, ИСЭХ, сенокос, они в ноябре только приступают. Есть такое? Ну, смотрите, я говорю те вещи, которые сам через себя там, прочувствовал. Да. Когда я начинал свою промышленную карьеру, скажем так, да, я вообще-то был переводчиком японского языка, между прочим. Я не знал. Да, переводчиком японского языка, и оказывается, вот эта услуга была разовая. То есть перевод есть, деньги есть. Перевода нет, как кормить семью. Преподавал в университете. 5000 рублей зарплата в месяц, 5000 рублей. И вот тогда я принял для себя радикальное решение, любитель охоты там, стрелять, там, уехал на вахту, и у меня зарплата сразу увеличилась в 15 раз. 15 раз? 15 раз, да. И для меня, например, вот, вспоминая себя там молодого, там, фанатика там, охоты, там, рыбалки, я вообще какого-то там болезненного ощущения того, что там, немножко попридержал это дело там отсутствует в моей жизни, и я страдаю, такого не было. Во-первых, промышленный объект это что? Это природа, да? Это не закрытый офис, да? Это свежий воздух, это активные там, движения, скажем так, да, которые компенсируют вот этот стресс, да, стресс, когда там хочется, душа рвется на природу. Вот когда в офисе сидишь, в банке, например, там где-нибудь там закрыт бетонными стенами, и душа рвется в лес, это я понимаю, да, совершенно по-другому. Поэтому тут как посмотреть. Как посмотреть. Да. Ага. То есть ты уверен, что такого болезненного разрыва между традициями и тем, что надо, это всегда производственная дисциплина, да? Предприятие большое – это производственная дисциплина. Обязательно, да, обязательно. И тут очень важный момент. Мы прорабатываем идеологически каждого кандидата. Вот когда компании трудоустраивают, допустим, просто с улицы человека, даже якутяне нашего, да, идеологически непроработанный человек, он, возможно, когда гусь пролетит, он, возможно, и кинет лопату, да? Поэтому наши вот операционисты, они неустанно вот работают над циклами идеологической, вот, мотивационной проработки каждого нашего кандидата. Потому что у него
когда он переходит забор, должно быть в голове четко сидеть. Я пришел сюда горнорабочим только на полгода, потом я расту, потому что у меня корочки эти есть. Я должен перескочить там, на более, там, на технику, на более высокую зарплату. Я должен поменять свою жизнь кардинально. Я хочу и принимаю то, что я каждый год буду ездить под пальмы со своей семьей, да, у меня будет джип, ипотека. Я это принимаю, и вот когда закладывается это в голове, вопрос об охоте там, и желание там, бросить лопату Это вторично. нивелируется. Я порекомендовал бы даже, вот, когда собеседование идет, время от времени показывать фотографию там, стаи гуменников, да, как человек прореагирует, глаза загорятся или нет. Но это кроме шуток. А теперь серьезные вещи. Вахта вахтой, да? Но согласись, что руководитель среднего, тем более высшего звена промышленной компании из числа местных, это совсем другое. А как закрепиться, доказать свои компетенции, сказать, что ты достоин этого и работать-то? Понял. Значит, смотрите, в компаниях, в любых компаниях внутри действуют группы. Группы людей, группы друзей, группы там, родственников даже могут быть. Да? А когда речь идет об системном инструменте трудоустройства местных кадров, и тысячами наши ребята, доказывая свою трудоспособность и компетентность, заходят с низов, с горнорабочих профессий, а как правило, вот из горнорабочих профессий потом возникает топ-менеджмент, да? Технический топ-менеджмент компаний, вот тогда уже начинают работать группы наших земляков, да, вместе с другими группами там, из других регионов. И тогда уже компания начинает вытягивать лучших, которые имеют свой тыл, свою команду сзади. Когда у тебя сзади свои ребята стоят, поверьте мне, там вот идет речь о системном увеличении не только там, в низовых горнорабочих звеньях, но и в средней и высших управленческих звеньях, технических звеньях промышленной компании. Вот это наша конечная цель. Угу. В самом начале нашего разговора вы, Петр, сказали, что вот про типы компаний, и сказали, что на самом деле образцовым компаниям, ну, приведем опять же пример там, Алросы, Колмара, Полиметалла, им легче вести производственную деятельность с определенной долей местного населения. Ну, согласись. То есть это задокументировано в социальной политике, в каком-то там, в миссии предприятия и так далее. В чем выгода? Я до конца не понял там вначале. Сижу сейчас гадаю. Ну, вот, смотрите, те компании, которые сейчас ведут системный анализ перспектив, да, среднесрочной, да, долгосрочной перспективе, они уже поняли, что нужно взращивать уже кадры отсюда. Да? Объясню почему. 3 года назад у нас в Якутии было 500 промышленных компаний. Сейчас уже 700. Да? Многие из 500, вот 3 года назад, они были только на этапе реализации. Сейчас они перешли на активную фазу своей деятельности. То есть раньше им надо было 100 человек, а сейчас им надо уже 400 человек. И одномоментно вот сотни компаний потребовали по несколько там, десятков тысяч человек. В ближайшей перспективе, 5 лет, запрос трудовых ресурсов увеличился на 50 тысяч новых кадров промышленных. Только промышленные отрасли, только по Якутии. А теперь представьте, весь Дальний Восток, да, Сибирь, там, другие промышленные, там, Архангельск регионы, да, и по всей России сейчас очень сильно увеличится запрос по всем горнорабочим специальностям. А теперь представьте, сидит себе отдел кадров и не владеет этой информацией, не владеет аналитикой, и просто понимает, что он сейчас проваливает свою вот эту деятельность. Те компании, которые этим занимаются, которые пришли к пониманию того, что нужно сейчас готовить, в том числе из местных кадров, своих специалистов, они сейчас как раз-таки будут сливать, принимать сливки. А остальные по остаточному принципу. Вплоть до предбанкротного состояния, потому что когда
провал там 1000, там 1500 человек в компании, да, он в первую очередь аукается на прибыли компании. Провал. Я почему в качестве иллюстрации не только по принадлежности по республиканской Алроса, да, группа компании Алроса вообще это якутские алмазы, это бренд нашего региона. Один из устоявшихся очень таких Да. брендов, которые, ну, Якутия это алмазы, это холод. Да, Якутия, Алмаз, Алроса. да, Да. вот так вот. То есть это на самом деле носитель нашего такого с огромным потенциалом на самом деле бренда, да? Ведь любые события, как мы видим, события вот последнего года там, и так далее, не утрачивают интереса ну, вроде к простому явлению. Да? Углерод, который застыл, образовался алмаз, из которого сделали бриллиант. Бриллиант это навсегда говорил, ну, один из персонажей Флеминга. Да? И поэтому очень важным считаю закрепление именно в алмазной отрасли, ну, поскольку, еще раз, кому как не генетически рожденным здесь, да, по праву рождения и так далее, забивать свое место в брендовой отрасли. То есть, ладно, газ, нефть и так далее, это только становление пока идет у нас, да? Редкоземы тем более, да? Но якутские алмазы это бренд, и, по-моему, представлять вот этот бренд должны как раз носители нашего народа. Поэтому я еще раз говорю, что акцент такой делаем в сторону алмазной именно отрасли. И я очень рад, что те же алмазы Анабара, да, это вот уже почти 20 лет, это является синонимом. Ну, раз мы говорим якутяне в промышленности, мы вспоминаем сразу Алмаза, Анабара, там, Алроса, Нирба, другие компании. Да? И поэтому очень отрадно, что именно алмазная отрасль стоит во главе вот этого движения, которое низовые процессы, которые вот вы активно, скажем так, регулируете. Вот. Очень хорошо, что идет такая идеологическая и какая-то мотивационная вот эта подготовка ребят, которые, еще раз говорю, абсолютно неподготовленному человеку очень трудно же отправить. На вахту там. Ну, я вам скажу, знаете что? Я абсолютно спокоен насчет алмазной отрасли, абсолютно спокоен насчет кадров в алмазной отрасли, да, местных кадров. Потому что я сам какое-то время работал в алмазах Анабар. Я вот как раз-таки занимался трудоустройством местного населения в районах недропользования. Да? И вот что касается Алроса, алмазной отрасли, алмаза Анабара, я там спокоен, что там местные всегда будут. Были и будут. И речь другая. Вот этот опыт, накопленный алмазами Анабара, Алроса, их необходимо транспортировать в другие промышленные компании. В нефтегазку, в угольную отрасль, в золотодобычу. Это обязательно нужно делать. И новые кадры из наших местных трудовых ресурсов должны расти, в том числе и в новых для якутян отраслях. Я абсолютно приверженец вот этому. Я понял. Долой консерватизм, то, что... Но все-таки, еще раз говорю, значимость именно алмазной отрасли я всегда говорю, вот, как имиджмейкер, как в какой-то мере, как носитель каких-то там идей продвижения и так далее, еще раз говорю, все-таки алмазная отрасль, это у нас, ну, с каких конца 40-х годов, это богатейший опыт. У нас нефть и газ заметно позже начали добываться, да, и редкоземы и того позже. Поэтому спасибо, что вообще спасибо за то, что работаете с молодежью, за то, что мотивируете. Очень просто, по-мужицки, по-пацански объясняете какие-то вещи, через которые прошли сами. Да? И потому что сейчас вот как центры подготовки тех же мобилизованных, ну, это же тоже стрессовые какие-то явления. СВО и тот же переход в промышленную компанию. Это большой стресс для жизненного уклада, для каких-то привычек, традиций каких-то. Я поэтому специально спрашивал и про охоту, и про все вот эти вещи. И абсолютно согласен с тем, что когда у нас тяга к родине, тяга к малой родине, все, вот ты же в Тату ездишь постоянно, да? Также меня тянет тоже. Она есть всегда. И любой якутянин будет из своих заработанных производстве денег, он будет всегда поддерживать земляков, родных, близких, которые проживают
на исторической родине. Поэтому вот, когда ты говоришь мультипликативный эффект, это просто назовем это поддержка земляков, поддержка своего родного края, да? Да. Родного села. И семьи как раз, они заметно отличаются. Вот семья вахтовика, как, вот двор сравним, да? Семья вахтовика как живет, и семья занятого в сельской отрасли. Я не хочу умалять, что не должны поголовно заниматься сельскохозяйственной отраслью и так далее, и сельскохозяйство пускай загнивает дальше. Да? Но еще раз, объективно просто доходы там и там сравнить, ну, несопоставимые вещи. Но Совершенно верно. должен быть баланс, еще раз говорю, определенный баланс. И вот этот исторический момент, который ты говоришь, что мы не должны упускать и прочно занять свою нишу именно в производстве. Вот раньше же такое было. Это не якутское вот, пашенными делами какими-то заниматься, да? Это не якутское там огурцы выращивать, Да. те же самые, да? Нет же, сейчас любой занимается и огурцами, и томатами, и зерновые выращивают, виноград выращивают. Также, я уверен, будет и с промышленными отраслями. И спасибо за то, что очень открыто и, в принципе, ну, на понятном языке для всех. Может быть, если мы донесли до пары-тройки человек, это будет уже вклад. Да. Потому что те расскажут этим. Вот сидел там товарищ Чахардун, который на очень простом, доходчивом языке объяснил преимущества работы в промышленной отрасли. И то, что сейчас исторически есть тот момент, который мы, я, вы, родня моя и так далее, не должны упускать. Спасибо, Петр. Программа «Один из нас». Мы сегодня говорили о вовлечении местных кадров в промышленные отрасли. Жизнь движется вперед, ритм такой, и или мы соответствуем, или остаемся на обочине. Не хотелось бы оставаться на обочине. Увидимся.